Богдан, приветствуем вас в Кремене, сразу же с победой. Поздравляем, долго ждавшая победа, я сказал в Первая победа над командой, которая называется «Нелинь баскет», и это также очень приятно. Богдан, твой командант, ты сегодня будешь капитан капитаном? Да, спасибо. Победа была очень нужная для нас в плане психологической, потому что победили, можно сказать, одного из лидеров. Я думаю, это даст нам немного сил, уверенности в себе добывать еще победы. А так готовились, разбирали. Я думаю, поддержка зала, эмоции дали свое. И мы довели, додавили, выиграли. 7 там 9 Мы можем, надо делать, надо выигрывать. Спасибо. Ну, прежде всего, хочу поздравить болельщиков команды Кременчук с победой команды, которая все-таки случилась. Мы дождались этого наконец. Прежде всего хочу отметить то, что настрой по сегодняшней игре был мега феноменальный, то есть э, очень старались. Э, даже где-то свои ошибки компенсировали вот именно этим желанием, рвением все-таки выиграть этот матч. И этот матч был выигран. Скажіть, будь ласка, не секрет, всі знають і всі бачили про кадрові проблеми, про кадрові втрати перед цим матчем, Були і але все ж таки хлопці, я маю на увазі Чигринов та Капігроп проводили перші видими. Ось ці кадрова ситуація, чи могли ви подумати, що вдасться показати такий класний баскетбол, національне свято і виграти такі особени? Баскетбол есть баскетбол, поэтому за загодя предвидеть результат матча практически невозможно. Прежде всего, учитывая то, что в команде Кривого Рога тоже есть определенные трудности. Они играют не в самом сильном своем составе. Потеря двух лидеров сказывается и на тактике, и на игре в защите. Утрудненная ротация. Ну, это все знакомо. Но, тем не менее, сегодня мы играли, играли у себя дома, учитывая, что дома и стены помогают. Я имею в виду болельщики, поддерживали нас. Ну, и мы постарались их не подвести. Спасибо. Спасибо вам.